Так, друзья, всем здравствуйте. Решили поставить на продольничек на Баренцевом море и посмотреть, что на него будет ловиться. Сделал такой на продольничек небольшой, всего 16 крючков. У нас будет корев и навага, куски побольше, покрупней. Маленькая рыба не хотела цепляться. Такие примерно. Показываем прямо так. Проезжал один крючок. Так, друзья, шли мы проверять на продольничек. Весь, наверное, еще не проверить. Поглядеть можно, есть там что или нет. О. Вот какая-то мелковатая, это хорошая. Ну, там еще одна. Отпустим. Плывет. Это возьмем. Ох, и заглотила бы.
Блин, чуть не в желудке. Он вместе с желудком лезет крючок. Зараза. Он уже наживку переработал. Сейчас еёмную кишочку поставлю. Тоже такая не шибко крупненькая. Ой, это вообще забагрилось сбоку крючок. Ну, пока что все. Что там хорошее такое бьется где-то. Клюнула на кишку, которую мы ставили камбалью. Вот эта кишка осталась целая даже. Какая плаха. Вот туда. Ух ты. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бля.
сюда, красава. Успелось нормально. Рыбка, шая маленькая. Редко бывает спокойно Баренцево море. На север. Так, друзья, будем проверять на продольник. Это разыгралась волна тут у нас. Тут надо его снимать. Скоро будет не достать. Ну, чувствую что-то. О! Хорошие лопаточки там висят. Вчера поменял жилочку. Более мелкие кусочки стало. Более мелкая рыба. Хорошая, конечно. Вот вообще еле держится. Тише, тише. Балуйся. О, такой лапать. Ай-яй. Чего? Все, что ли? Всю приманку пожрали. Упс. О, фу. Грузила пришлось подарить морю. И грузила добавлял серединки на веревочке. Несколько гаечек. Сегодня ловилась на камбалу. Камбала на камбалу. Вот и все. Сейчас пока погода не наладится. С продольником покончено. Так что, друзья, до новых встреч. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк.